Слушаю. Hi, people! Сегодня к нам приехал автомобиль Audi A6 с диким звуком из-под капота. Сейчас мы будем диагностировать и решать проблему данного аппарата. Поехали! Запускаем автомобиль для диагностики и слушаем, смотрим, что с ним. Сделаем предварительное сканирование электронных систем автомобиля, посмотрим ошибки. Насос уже, я меняю насос, уже механическая неисправность. Так, ребят, предварительное сканирование показало, что есть проблемы по воздуху у нас и по вентиляции. Будем разбираться и по итогу расскажем, в чем все-таки всплыл. В итоге мы узнаем, в чем была проблема. Досмотрели автомобиль, послушали, ощущение, что звук из коробки доносится. Сейчас мы проверим уровень масла. И, скорее всего, там есть течи, нужно их устранить будет. Сейчас снимем два сервисных ремня, послушаем, что это, обгонная муфта или ничего. Ребят, сняли ремень компрессора. Вторым сходит у нас ремень основной генератора кондея. Все, ребята, на выходные, короче. Все, поехали вниз, через верх дернем сейчас его, и все нормально. Запускаем без ремней. Да. Мой вердикт. Вентиляция картерных газов, маслоделитель замена. Итак, ребята, машина дефектована, запчасти заказаны. Будем менять маслоделитель, помпу, по сопутствующие ролики, ремни, снимать коробку, переклеивать крышку. И все это вы увидите, мы вам покажем и расскажем дополнительно. А когда? А когда придут запчасти? Завтра! Завтра! Хорошо, ребят, пока вас не было, чем я занимался? Я заменил маслоделитель, заменил помпу, подготовил все к обратной сборке, заказал несколько запчастей еще, в основном резиновые кольца уплотнительные, форсунки на трубку охлаждения, перебрал выпускные коллекторы, уплотнение тоже. Вот, и все, и пока ждем запчасти, я сейчас буду заниматься коробкой. Автомобиль повесили на подъемник, пришли запчасти. Вот. Снял уже половину выхлопа. Получилась большая загвоздка со шпилькой, сломалась шпилька. Предыдущий ремонт, видимо, закончился перетянутой шпилькой. Вот. Ну ладно, устраним, покажем, что мы сделаем. Дальше после снятия выхлопа будем разбирать коробку и переклеивать заднюю крышку ее. Зачем тебе будешь? А снимать ее зачем буду? Она течет. Течет по стыку, также поддон течет. Переклеим поддон, поменяем прокладку и крышку переклеим. А вот и причина течи масла. Обломанные болты, болты одноразовые используются. Мы, естественно же, заказали комплект новых болтов, они силуминовые. И, соответственно, предыдущие мастера заломали их там. Они, болты одноразовые, они их тянули, перетянули, обломали и все. Там на герметике оставили. Там есть какой-то живой, чтобы сравнение какое-то провести? Да, сейчас тебе покажу. Высверлили 4 болта, прогнали резьбу. Вот, остался еще один, но в труднодоступном месте, в самом верху. Надо подумать, как до него добраться. Вот, и прогнать резьбу. Закончили работу над автомобилем, поменяли маслоделитель. Сейчас корректируем уровень антифриза.
запустим тачку, посмотрим, ушла ли проблема с звуком, с которым она приехала. Вот, отрегулируем все жидкости, проверим ошибки, потрем, ну и либо дальнейшие работы какие-то будем проводить, либо закончим на этом. Миш, запускай. Звук ушел, как вы заметили, его нет, того ужасного звука, который был в начале. Проблему решили с заменой маслоделителя. Так что все, всем счастливо, подписывайтесь, ставьте лайки, приезжайте к нам. Everywhere I go, the people really wanna know who I is and who I be. They stop and stare when they see me. If I said it once, no need to repeat.